Ну сними там, блядь. Крутить. Стоп! Везде одинаково, да? Да, 12. Что показывает? 180. Нет, по внутренней шкале. А? По внутренней шкале. А, там сколько там показывает? Там 12. 12. 12, 13. Давайте. Ну это нормально? Стоп! 12, отлично. Нет, до ремонта 13 было, после ремонта 13. Да он, блядь, скакать как мандавушка будет, блядь. Ну, Давайте. типа, блядь. На пантере Стоп! Нет, еще один, шестой. Пятый, Нормально? 12. Одинаково. Некоторые быстро набирают, некоторые послабее чуть-чуть. Да, набирают. Давайте. Русик кусок кошмы нет?